Итак, доброе утро, друзья. Я чуть-чуть проспал походу, но надеюсь, что нет. В общем, время 10:30. Сейчас надо на остановку. И там двумя автобусами, короче говоря, добраться до станции Мачище. Вот, поэтому let's go туда. Фух. Блин, меня вчера так вырубило, конечно. Но я, правда, уснул только в 3 часа, потому что я познакомился с ребятами, которые вроде как тоже будут на фестивале. Все, я на остановку. Я стоял, ждал автобус на остановке. Он взял и проехал. Это что за приколы сейчас вообще? Мне чуть-чуть осталось до фестиваля доехать. Фу, спокойствие и хороший настрой сохраняем. Ждем следующего. Итак, друзья, что? Я приехал на станцию Мачище. До аэропорта, до аэродрома. Короче говоря, до площадки с фестивалем остается 2,5 километра пешком. Пройдусь, перекушу. Цель достигнута. Самое время посмотреть на сей масштабный праздник. Фу, погнали. Ну я прям максимально на подходе уже, я всю движуху это вижу. Вижу это огромнейшее просто пространство, этот масштаб. Пока, правда, из-за забора только. Ну я снаряжен неплохо. Как надо, как полагается путешественнику. Я вообще невероятно рад. У меня просто внутри бурлит сейчас. Ощущение, как будто взорвусь. Проехать 4000 километров. Около 300 километров пешком пройти. Вот это, конечно, путь. Блин. И вот сейчас самое сладкое на десерт, как награда такая, знаете. Все, пойдем кайфовать. Так, ну окей, фейс-контроль пройден, браслетик получен. Итак, я, наверное, пойду сразу палатку пока поставлю. И все. Здрасте, здесь можно палатку поставить же, да? Проходите. Остановиться, вот, получается, ставить свою палатку рядом с нами, в случае чего, чтобы было безопаснее. Вот, и ближе к нам. Поэтому можете пока занимать золотые места, грубо говоря. Вот, есть вот маленькие узкие проходы. Это улица. Вот большие квадраты. Вот тут селится 4 палатки. То есть желательно подбиться к углам и вот так примерно поставить свою палатку. Так, самое время установить палаточку. Палатка собрана, собственно говоря. Минут за 6, по-моему. Около того. Ну, 7. Нормально. Опыт помнится. Ух ты. Я соскучился по такому уже. Так, ладно. Располагаемся дальше. Так, ну водички набрали. Сейчас пойдем прогуляемся, посмотрим вообще, что здесь есть, как оно тут все обстоит. Тут уже прям формируется палаточный городок. Ну вот моя хижина лесника. Так, ладненько, пойдем пройдемся. Сразу пойдем поближе к сцене, посмотрим на главную сцену. Ну и в целом вообще обзор этого городка фестивального сделаем. Посмотрим, что здесь есть, какие удобства.
Погода прекрасная, конечно, вообще. Шепчет. Так, ну там малая сцена, я так понимаю. Вот основная сцена. Там уже какие-то саундчеки происходят. Интересно, кто там. Ну тут все для жизни, в принципе, есть. Там палатки, здесь покушать можно, посидеть. Сзади меня основная сцена, где будет происходить вся движуха. Круто, круто. Так, ну вот, собственно, и план. План местности. Получается, да, там основная сцена. Так, ну, насколько мне стало известно, концерт начнется с 6 вечера. Соответственно, пока что можно где-то в палаточках посидеть, под зонтиками, ветерочком обдуваясь. Вот. Там за спиной у меня сцена, ну там небольшая сцена, большая сцена собирается еще. Вот. А на малой сцене уже саундчеки проходят, уже подготовка полная к тому, чтобы вечером уже начался движ. Крутяк. Прозорье, что над ласковым снегом, про айсбергов якоря срываются с якоря айсберги в зарочные редкие дни и летят на верную гибель в жаркой чуждой дали, плывут на верную гибель в жаркой чуждой дали. Сколько потерянных лиц отражает она! Сколько потерянных лиц за спиной! Стена! Кай. Ключ переломлен пополам, а наш батюшка Ленин совсем усох. Он разложился на плесени, на липовый мед, а перестройка все идет и идет по плану, и вся грязь превратилась в голый лед, и все идет по плану. Pay attention to what is wrong. All the strangers under my soul. Oh no, my good fellow, my good God. Итак, через считанные минуты начнется вечернее представление концертное. И пока можно, конечно, и нужно перекусить хотя бы чем-то. Взял себе шаурму и энергетик. Ну, чтобы энергии побольше было. Зазнакомился с местным фотографом здесь. Всем привет! Да, фотографов находят довольно быстро и легко. И потихоньку в сторону дневной сцены, хотя сегодня она будет, конечно, вечерней все-таки. Вот, и там уже сейчас начнется выступление, в общем-то говоря. Но основное открытие фестиваля, по-моему, будет завтра, насколько мне известно. Посмотрим, что будет сегодня. Все, что буду видеть, слышать, все буду показывать. Итак, дорогие друзья, как долго мы ждали этого дня. И вот он, наконец, настал. Добрый вечер! Рок-фестиваль «Ветер Сибири».
Да, друзья, сегодня 10 августа 2023 года, а это говорит о том, что организаторы нашего фестиваля уже приветствуют яркими творческими выступлениями всех тех, кто приехал пораньше. А таких сегодня достаточно много. Вы готовы начать фестиваль «Ветер Сибири»? Да! Точно готовы? Ну, смотрите. Мы написали гимн фестиваля, и его никто не слышал из вас. Кто слышал его в соцсетях? И пусть впервые здесь прозвучит гимн фестиваля «Ветер Сибири». Поехали! Погромче! Да вы уже знаете! О-о-о-о! Вот сейчас учим слова. Гордый ветер Сибири будет рвать паруса. Многие знают. Ты рядом, ближе к плечу. Секунда и обратный отчет. Гордый ветер Сибири будет рвать паруса. Песни объединяя разные голоса. My rules and guide. Clap on your sticky hands. 1, 2 times for breathing legs. Take up of my mind. Bring me to the light. Bring me to. Oh, yeah. Let's go. Watch you how you go inside, so on this lonely ride. Why waste and tell me no? I can't think you let me so. Stay down on the knees. Got me please. Got no waiting on my dream. Got you waiting on my dream. Making rock. Can't see you laugh for long. And then to the young man. Got with me, we got to sing. Deep down below and low. Reminding my control. My secret memory lies for peace, lies for free. My good fellow, my good guy. Gives me problems, you do me proud. It's all to prove anybody tell me to do. I don't believe you anymore. I don't believe you anymore. I don't believe you anymore. Go to bed. Wake up. Wake up. Wake up. Wake up. Making mistakes. Итак, пока представили там группу «Солнце Маяк», хочу сгонять, взять рубашку, закинуть сумку. Сумка вообще неудобно, нормально отрываться там. Вот, но Bootleggers вообще офигенная группа. Я до этого, кстати, не слышал их, но мне очень вкатило. Прям кайфовая группа. О, все, блин, отлично. Спасибо большое. Взаимно, спасибо. Мое почтение вообще. Ты вообще красавчик. Каждого артиста, каждый музыкальный коллектив мы встречаем по-особенному. Как мы это делаем? Мы поднимаем 2 руки вверх, все. Это такая будет разминка, проверка на прочность, все. И создаем ритм вот такой. Все до одного. Все. Вот так, отлично. Успокойся, у мира нет на тебя планов. Приготовься, идет волна, накроет берег белой пеной. И я, кричащий кит на дне морском, ищу сигналы, варюсь с ветром. Ветром, сердце стучит.
ночью я шепчу. Успокойся. Потихоньку начинается дождик, грибной, как говорят. Ой, а солнышко вообще, конечно, прекрасно. Атмосфера такая кайфовая. Очень много ребят подходят ко мне, здороваются, знакомятся, общаются, начинают фоткаться, что для меня вообще очень непривычно. Очень это смущает, короче, меня. Вот. Но круто, на самом деле, круто. Настроение вообще пушка просто. Вот Алексей, один из организаторов. Привет. Надо, короче, закрыть палатку и взять панаму. И дождевик, может быть, даже прихватить на всякий случай. Все атрибуты хорошего сна. Итак, друзья, тут мега круто, мега классно. Новые музыкальные группы, которые я раньше никогда не слышал. Это, конечно, ну я не знаю, у меня слов нету, чтобы это описать, насколько здесь крутая движуха начинается. И это только нулевой день. Завтра будет все основное. Завтра соберется главная сцена. И я уверен, там вообще будет просто разнос. Эмоциональный, музыкальный, движовый. Блин, супер круто. Все равно очень такой насыщенный день получился. Для меня такие фестивали — это вообще в новинку. Спасибо за просмотр. Увидимся завтра. Завтра будет еще мощнее. Доброй ночи.